Уходи, ты заблудишься. Уходи, ты же заблудишься. Блин, ночь. Я заблудился. Не хочу, чтобы собака не заблудилась. Я знаю, что хотя она знает домой дорогу. Просто не хочу, чтобы она утруждалась. Чем больше сближаюсь с животными, тем больше отдаляюсь от людей. Да, красавец? Ты со мной? Идем. Ладно, идем, раз хочешь.